на облаке где-то есть старый домишко. А в домике кошка, собака и мышка. Окончив дела и дневные заботы, под вечер они ожидают кого-то. И кто-то приходит, снимает ботинки, пьет чай, достает светлячка из корзинки. Мерцает окошко звездой до рассвета, чтоб стало светлее кому-то и где-то. А утром у каждого снова работа. По ветру на землю опустится кто-то. И дальше за кем-то продолжит свой путь, чтоб вовремя руку ему протянуть. На облаке мышка, собака и кошка почистят корзинку, помоют окошко, чтоб ярче сверкала звезда до рассвета и было светлее кому-то и где-то. И я непременно вечерней порою под облаком этим окошко открою. Увижу кого-то на небе в домишке, увижу собаку и кошку и мышку. Включу поскорее карманный фонарик, мерцает под облаком маленький шарик. Пусть станет светлее кому-то в домишке, собаке и кошке и маленькой мышке.